Там все эти. Вечером я иду успокоительные беру, от давления беру. Я в день по 2 раза аптеку посещала. Сейчас я 1,5 года пью эти бальзамы. Я ни разу не зашла в аптеку. Хотя у меня было и обострение. В том году осенью у меня очень большое обострение было. Скачок давления. Но я Павлов Спринг приняла неправильно. Это моя вина. Я его разбавила на 5 литров и вместе с бальзамами начала принимать, и у меня осеннее обострение пошло. Я прокапалась, но бальзамы не переставала пить, я пила также бальзамы. И у меня еще был хронический кашель с 3 класса. Это то ли на фоне того, что отец умер и нервы как-то пошатнулись, я не знаю, что это такое было. И у меня по сей день я задыхалась, у меня она как аллергическая, сезонная. И я весь год я ждала. И когда у меня было обострение на давление, у меня в это же время пошло обострение на кашель. Я прожила зиму, я прожила весну, я теперь прошла сейчас эту осень, уже зима настала. И у меня в этот раз нету этой кашля. Она у меня есть там какая-то глубокая, но отхаркивающая, не задыхающаяся. А так я кашляла месяцами. Я вот так лечь не могла. Я подушку ставила и месяцами вот так сидела и кашляла. Я вообще ничего не могла. Я вот за кассой на работе стою, я начинаю задыхаться. И все, я бросаю, я быстрее пить воды, я не могу, я вот здесь вот удушья, я не знаю, что делать, и сопли, и слюни, и все на свете льется, и даже я сказать ничего не могу в это время. Вот такими приступами она была. Но вот большое спасибо Афе, что она меня пригласила, что она мне это... И пью эти бальзамы, мне правда очень хорошо. Давление, что такое, я не знаю уже. Вот эту кашель самое главное. И сейчас я вот какое-то время, наверное, месяц у меня закончились бальзамы, но в связи с ремонтом я не могла. Но у меня остался смарт. И я употребляю этот смарт. И у меня пошло оздоровление, вот мощное оздоровление на колени. На колени пошло оздоровление. Вот это ощутимо. Я вчера иду с работы и говорю: Господи, я ведь 14 часов отработала. 14 часов. Продавцом, сами знаете, как работать. Целый день на ногах. И я шла, они у меня не гудели. Я прям поднялась хорошо на 2-й этаж.